Вот сегодня мы запускаем. Вчера не могли запустить. Аккумулятор у нас подох. О. Нифига себе. Вот она что показывает. Она в жизни так не дымела. В жизни она так не дымела. Зимой на морозах там 17 градусов морозу было. С полтыка заводилась, а вот она что масло сделала. Вот. Теперь она приходится. Вонючий. То напевно воно вичищає, чи воно так Прочищай. аж камні почорніли. Вчорашня Саша.